А как ухаживать за питомцами пожилого возраста и стоит ли заводить котят и щенков, если в доме уже есть взрослые любимцы, расскажет наша гостья. Тем временем в нашей студии уже появилась ветеринарный врач Анна Бабичева. Ань, доброе утро. Здравствуйте. Вот когда мы приносим домой пушистый комочек, да, мы не задумываемся о том, что питомец однажды повзрослеет и даже постареет. Я, насколько знаю, у тебя самой сейчас дома проживает кот, которому 19 лет. Верно. 19 лет. Как тебе это удалось, вообще непонятно, до такого возраста его, скажем так, взрастить. Ну и, в принципе, в Новосибирске на самом деле очень много котов-долгожителей, около 20 лет как раз-таки, которые с нами в этом городе проживают. И хотелось бы тебе первый вопрос задать. Какова вообще средняя продолжительность жизни кошек-собак? Ну, на самом деле она отличается между у кошек и собак и зависит от нескольких факторов. У кошек средняя продолжительность жизни это примерно 14-15 лет, у собак от 10 до 13 лет. Складывается она в зависимости от породы, от размеров животного и от качества жизни непосредственно. А как вот, знаешь, с этим пересчетом, как всегда пытаются подсчитать, что кошки по кошачьему там 45 на человеческий и так далее, как правильно это все формируется? Вот точно не помню, там на какую-то цифру умножается, точно не скажу, потому что это как бы у всех разные понятия, поэтому не отслеживаю это. Ну да. А вот что касается твоей профессиональной деятельности, как я уже и сказала, есть в городе кошки, которые живут очень долго. У тебя на практике случалось, помимо личного питомца, встречать именно таких взрослых, почтенных? Да, действительно. Но чаще все-таки проходили с взрослыми кошками. На моей практике, насколько помню, 24 года было кошки. Да, кого-то приносили на лечение, на профилактику, кого-то, к сожалению, на усыпление возрастных животных. Собаки реже возрастные приходили, где-то около 20, может быть, 18 лет встречала я собак. 24 года. Да, Ты еще продолжаешь ответ, а я все как эту цифру сейчас пытаюсь себе представить. А породу не помнишь? Ну, может быть, породу не помню, но чаще все-таки доживают до такого возраста беспородные животные. У которых нет каких-то искусственно выведенных, да, Верно, особенностей. Да. А вот что касается ухода, раз уж заговорили, да, как ухаживать за питомцем, чтобы подарить ему долгую жизнь? Ну, на самом деле, самое главное – это внимание и забота все-таки. Важно подобрать правильное питание, потому как у возрастных питомцев часто есть заболевания, хронические в том числе, поэтому нужно регулярно проводить обследование, исходя из этого подбирать специальное питание, следить за здоровьем, вовремя проводить профилактические процедуры, вовремя обращаться к врачу непосредственно. Как часто? Ну, в принципе, даже для молодого животного лучше раз в год приходить на осмотр. С 6-7 лет животное считается уже возрастным. И вот тогда нужно начинать проводить так называемую диспансеризацию. Это раз в год посещать врача. Минимум это просто осмотр. Желательно проводить обследование. Это анализы крови общебиохимические, это УЗИ сердца и УЗИ брюшной полости. То есть такие рутинные исследования, но лучше их раз в годе хотя бы проходить. Я сейчас сама запоминаю, потому что у меня у самой кошка в этом году. У меня две кошки, кот-кошка. Ну, кот юный, а кошка уже 6-й или 7-й год, точно не помню. Ну, ты знаешь, для каждого питомца все-таки поход в ветеринарные клиники, в ветеринарный центр – это стресс, да? Как его минимизировать? Те, кто посещает регулярно клинику, на самом деле они привыкают. Если животное реагирует очень агрессивно, очень перевозбуждается, то есть специальные успокоительные препараты, которые мы рекомендуем выпаивать заблаговременно до посещения клиники. Ну и, соответственно, есть различные игрушки, успокоительные какие-то спреи, которыми обрызгивают переноски и уже приводят такими питомцев к нам. Вот, поэтому минимизировать стресс необходимо, потому как из-за стресса у животных в том числе развиваются многие заболевания. Но вот если про заболевания заговорили, да, что касается питомцев постарше, то чаще всего все-таки на что дает чаще всего все-таки это почки, печень, сердце и онкология. Как питание? Вот влияет ли на это питание? Питание не то, что влияет. На самом деле питаться животные могут как фабричными рационами, так и натуральной пищей. Но главное все делать это правильно и в меру. И если у животного уже есть заболевание печени, почек, то, соответственно, если вы будете кормить неправильно, тогда вы можете ухудшить ситуацию. Если ваше животное, в принципе, здорово, то ничего страшного, если будет обычный рацион. Я еще слышала такую теорию, что стерилизованные кошки и коты живут чаще. Ну и собаки, соответственно, тоже. Это действительно так? Да, верно. Но на самом деле многие владельцы считают, что это миф, старательно перечат ветеринарам в этом. Но на самом деле, кастрируя и стерилизуя животных, мы предотвращаем многие заболевания, которые обусловлены гормональными сбоями в организме животных. Это воспалительные заболевания половых органов и это онкологические заболевания все-таки, которые приводят и к летальному исходу, и к снижению качества жизни. Напомни, пожалуйста, возраст и кошек, и собак, когда уже можно нести
ветеринарную На клинику. стерилизацию. А для самок, для кошек и для собак это до первой течки, это 7-8 месяцев примерно. А для самцов это начиная уже с 6 месяцев. Поэтому чем раньше это будет сделано, тем выше вероятность того, что ваше животное не заболеет в последующем именно этими заболеваниями гормонообусловленными. А вот еще один такой очень важный вопрос. Многие, видя, что животное уже сдает позиции, слабеет, да, решают завести заранее, чтобы эту какую-то там, возможно, трагедию предотвратить, котенка или щенка, чтобы наполнить дом вот этой вот позитивной атмосферой. Стоит ли так делать, или для старшего это стресс? На самом деле никаких таких противопоказаний нет к заведению нового питомца, но если у вас животное, вы знаете прекрасно это, например, у него есть заболевание сердца, или он, в принципе, очень так агрессивно реагирует на других животных, конечно, лучше не стоит, либо как-то начинать плавно знакомство с новым питомцем, поэтому все очень индивидуально. Здесь каждый владелец решает самостоятельно, но нужно понимать, что вы берете ответственность на себя и за старого питомца, и за нового. То есть ни в коем случае не нужно делать так, что вы заводите нового котенка или щенка, а про старого забываете. Ну и, может быть, еще какие-то советы, как специалист, дашь нашим телезрителям по уходу за животными? Самое главное, это все-таки, заводя питомца изначально в маленьком возрасте, нужно понимать, что вы с огромной вероятностью увидите его смерть. Это нужно понимать, осознавать. Вы должны правильно рассчитывать свои силы и возможности и понимать, что вы готовы затрачивать два важных ресурса – это финансы и время на своего питомца. Очень ответственно все-таки относиться к здоровью, посещать регулярно ветеринарного врача, не бояться лишний раз спросить, где-то узнать какую-то информацию. От этого зависит все-таки качество жизни вашего питомца и продолжительность жизни. Спасибо тебе большое. Тебе успехов в карьере, твоему питомцу еще, здоровья как можно больше. Я напоминаю, что сегодня у нас в студии была ветеринарный врач Анна Бабичева. Берегите своих питомцев, а мы продолжаем наш эфир.